Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Пиксель, и сегодня мы с вами рассмотрим сайтик для заработка, который называется Moneybirds. Что я могу сказать об этом сайте? Сайт вроде бы себя еще не подводил, правда, было там пару дней он не работал, были там какие-то технические неурядицы у них, но все мои деньги остались у меня. В чем же здесь заключается наш заработок? Он идет, мы покупаем птичек, которые нам приносят деньги. При регистрации вы сразу же получаете зелененькую птичку, которая уже сразу же начинает вам приносить маленький, но доход. Для того, чтобы сайтик вам приносил деньги, все равно нужно хоть небольшую сумму, но закинуть. Там, рублей 30. Кстати, минималка, чтобы вы могли начинать выводить деньги, это 30 рублей вам нужно закинуть на счет. Дальше вы начинаете уже выводить деньги. На эти 30 рублей вы купите еще 3 зеленых птицы, которые также вам будут сразу же приносить деньги. Что же, вот мы... Здесь немножечко времени прошло, они мне принесли 4000, считай, яиц. Это 3964 серебра, почти 4000. Что мы делаем дальше? Вот наш баланс, он у нас делится пополам. Вот весь наш заработок. Это половина идет на вывод, половина идет на приобретение птиц. Вот. Это как здесь считать? Я вам объясню попроще. Вот это вот деньги, вот это вот сразу же. Эти копейки, они минусуются сразу же, вот видите, точка. 5224 у нас, можно сказать, целых. Убираем 2 нуля, делим на 100, и вот наш заработок, это 52 рубля. Я деньги пока что не вывожу, я их вкидываю обратно на этот же сайт. Так, сделаем 5, 220, обменять. Обменяли, мы имеем 11 тысяч серебра. Покупаем на них птиц, которые будут приносить нам денежки. Сразу же поставим 10 штучек. Все, мы приобрели. Все, они у меня начинают приносить деньги. Вот. Остаются денежки, мы их также можем в игровой зоне испытать свою удачу. Вот. Я играю в основном на камикадзе. Потому что здесь я чаще выигрывал. Не скрою этого. Оп, 600, 700, еще разок. Ну вот, пожадничал, просрал пятихаточку. Просрал 5 рублей. Ладно, все, я дальше даже не хочу играть. Так, еще у нас имеется здесь ежедневный бонус, который... дается от 10 до 200 серебра в сутки мы можем получить. Получаем, генерирует случайно. Мы получили 39 серебра, 39 копеек. Просто так за нажатие кнопки, я считаю, это неплохо. Что ж, мои друзья. Так. Ваши рефералы. Вот они, мои рефералы. На всех я вам показывать не буду. Как можно привлечь своих рефералов. Это вот объясняется здесь, там, ля-ля тополя. И ссылочки для привлечения рефералов наши. Вот моя ссылочка, она будет в описании под видео. Регистрируйтесь по ней. Вступайте в наши ряды. Будем зарабатывать деньги вместе. Что ж, ребята, желаю вам удачи, побольше заработков, больше рефералов, всего вам наилучшего в своих начинаниях. Всем пока!